очередной объект. Камин называется ретро. Как он у нас получился? Заказчик нас пригласил разобрать старый камин. На видео он сейчас показан там вот старый кирпич. Сейчас город Чернушка. В Чернушке делали вот такой кирпич красивенький. Он очень качественный. Там 20 лет он простоял, еще, наверное, столько же простоит. То есть он даже прочнее огнеупорного мы били. Вот. И мы решили сразу, когда при разборке камина, я сразу думаю, вот мы применим его, вот, скажем, вот в этой, вот такой он будет примерно. То есть мы начали его делать, и у нас не хватило маленько кирпича. То есть можно было половинками выступать, но мы решили докупить кирпичик. Вот такой у нас цвета лимон. Потом мы посоветуем заказчику покрасить, то есть пригласить штукатуру маляра. Он, скажем, брызгали такой покрасить специальный. Но если у заказчика не справится, мы, наверное, можем сами сделать. Вот. Камин у нас. Ушел он у нас на 4 дня. Сложность заключалась в том, что у нас труба будет не на камине стоит, вот как обычно, вот сверху ее нету. Она уходит в дымоход в стену. Но на видео мы там покажем, что при подъеме и разделении вверху камеры, допустим, по левой и правой стороне, у нас еще с задней стороны каминной трубки опускается еще такой небольшой пустной канал. То есть он для улучшения тяги, то есть он будет нивелировать качество, допустим, нехватку, скажем, тяги, допустим, потому что она как бы неровно в стене идет. В 3 словах, допустим, когда вот, допустим, какие-то неровности, вот он пошел, так, опустился, это все не прямая труба. То есть в этих местах очень сильно потеряется тяга. И чтобы вот нам это нивелировать, мы сзади делаем такой небольшой канал, скажем, там он 6 на 7 где-то примерно. И обычный стандартный по бокам. Ну все. Приглашаю затопить. Сейчас мы его затопим. Посмотрим. Вот у нас выступаем мы такой бортик. Здесь у нас это тоже все этот же кирпич. С этой мы его подобрали. То есть он у меня сразу как бы при раскладке он у меня стал, что вот он вот такой будет. Дверку мы, конечно, подбирал заказчик. То есть мы примерно 3 варианта предложили, он выбрал. Вот здесь у нас еще вот остался. Вот он все такой закругленный идет. Здесь лимон. И вот был вот такой кирпич. Вот такой. Мы его тоже подрасчитали, чтобы у нас хватило. Вот с этой стороны мы один распилили кирпичик вдоль с толстым швом. Сделали вот таким. Здесь такой вот вариант. Очень, скажем, все получилось достойно. Так, у нас шпилька. Вот она тут загнута. Завтра мы обрежем. Так, ставится на ребро перевязочка. Все, и вот выходим вот на этот уровень. У нас получается дымоход будет не сверху, а вот он в стене. Вот сюда нам будет надо завести эту точку. Из-за этого у нас все будет смещаться. Заход вот такой мы перекрыли тут железом. Вот положили железо, положили кирпичик такой тонкий пластинкой и на раствор его намазали, туда вот так вот давили. По листу железу перекрылись. Вот у нас сразу. Видно, не видно. Потому что сейчас я этот кирпичик положу, мне видно не будет. Такая картиночка. Рабочий процесс сейчас у нас. Примерно так. Допустим, как разметку сделать, чтобы почитать ряды, чтобы не ошибиться. Вот просто я вот на стенке, как вот плотники лесенку размечают. Вот я ряды посчитал, сколько у меня рядов будет. И вот написал выступить. Вот на этом ряду я буду выступать. 6
что обычно будет перекрывать. И потом окончательный вот ряд будет арочкой на ребро. Ну, правильно, на ребро. Вот, пользуйтесь. Так, устройство, значит, у нас футировки в этой печке. Вот у нас подъемный канальчик. Пламя поднялось и разделяется. Этот канал, скажем, 6/7. Он уходит сразу в трубу. Вот туда. Этот канал уходит вправо. Вот этот, короче, подъемный канал. Опускается канал слева и справа. То есть он сделан в виде, в форме буквы Т. Т-образное такое. И получается у нас вот этот кирпичик. Вот этот. Сейчас я его покажу. Вот тут. Вот этот кирпичик. Пламя будет в него ударяться. То есть здесь будет перекрываться кирпичом сейчас. Вот это. Вот этот кирпичик сейчас будет перекрываться двумя рядами. Пламя будет вот сюда ударяться и опускаться. То есть этот кирпичик типа демпфера, чтобы трещина здесь не образовалась по стеночке вдоль стенки. Давно мы это применяем. Не знаю, как вам понятно. Это можно делать на всех печах такого типа. Печи в баню там. Вот печи в баню. Видите как? Все. И вот тут еще каналчик. Там я уже показывал все, и вот он уходит вот сюда. То есть это, как бы скажем, напрямую, чтобы исключить дымление. Ну все, вот перекрытие у нас выполняется. Все, двумя рядами мы перекрыли с разбежкой, со смещением ряда. Идет перекрытие. Вот так мы его перевязываем. Все промазываем снаружи, снутри. И вот можете вот так кирочку иногда ложить, чтобы кирпичик у вас не клювал. Поняли, да? Сейчас мы вот так его положим. Тут как бы у нас получается неудобица. Сейчас мы уже можем тут рукой придержать. Стукали. Вот видите, все, он сейчас уже никуда не денется. И вот мы снизу вот так раз убираем, чтобы полное было наполнение шва. Сейчас так, в таком же духе все будет. Так, у нас вот окончательный этап. Кирпичик мы вот так делаем. Оставляем здесь нишу. Советую эту нишу засыпать можно керамзитом, можно цветным щебнем для теплоемкости. А можно так оставить. Сюда деньги ложить. Пачками вот так ложить деньги. Складывать. Тут много уйдет. 1 миллион с лишним может. Так. Сейчас я ее зажгу. Все, мы производим растопку. Сейчас наступит момент истины. У нас дымоход в стене, то есть мы сейчас проверим тягу. То есть он будет рабочий у нас, или будет он у нас, может, как-то не работать. Пламя, я вижу, отклоняется, не выкидывает. Вот так мы его закрыли и откроем продувало. Еще раз, камин называется ретро. Получился у нас, то есть мы разбирали, посмотрели, что вот такой кирпичик, сразу такая в голове картинка у нас, как у художников, я так вижу.
То есть я сразу заметил, что... Не заметил, а сразу приметил, что вот неплохо бы вот так по краям бы вот его сделать, а верхний вот ряд вот так прогнать, скажем, на ребро. Ну и все, у нас все это получилось. Задумка наша исполнилась. Маленько пришлось нам потрудиться. Было очень сложно. У нас были там небольшие нюансы, но они как бы не особо-то нужны для видео. То есть это не так, скажем, важно. Вот. Просьба на канал подписаться, поставить лайки, комментарии. Комментарии пишите хорошие, плохие комментарии не пишите. Вот. Ну все, вот она, тяга пошла. Ну все, уже тяга есть, уже точно мы знаем, что он будет работать, по крайней мере, на каком-то там этапе. Все. Вот у нас разгорается, так мы в уголок положили с тремя. Все, вот у нас он горит, разгорается. Сейчас я еще пофоткаю.